Доброе утро, друзья мои. Ну что ж, по осеннему утреннему кофеечку. Вот такой столик соорудила я себе. В общем-то, не я его сооружала. Когда-то давно я покупала такие столики, и на сегодняшний день у меня имеется два вот таких вот хромых столика. Почему хромых? Потому что нужно вызвать специалиста, чтобы он мне отремонтировал ножки. Я периодически их сама забиваю гвоздями, супруг предлагает выбросить, но он мне очень нравится, этот столик, и ему подобный такой же, только чуть-чуть меньше размером, ниже. Вот. И расставаться с этими столиками совершенно не хочу. Я купила с рук вот такие прелестные салфеточки, я уже говорила. Такая красота. Я, наверное, сейчас просто сниму все это. Это я заварила уже натуральный кофе. Смотрите, какая красота. И цвет, вот видите, какой хорошо передает видео цвет. Посмотрите, какой хороший цвет. Не цыплячий, а вот такой он какой-то желтый с коричневинкой. Даже не горчичный, а именно вот цвет такого уже хорошо пожелтевшего осеннего листа, я бы так сказала. Вот такая красивая салфеточка, и подобных я купила достаточно. В общем, дорвалась я до таких вот рукодельниц и накупила себе салфеточки. И вот мы с вами посмотрим сейчас этот прелестный натюрморт. И там женщина с мужчинкой позапрошлого века. Такие веселые, жизнерадостные, прямо из сорочинской ярмарки, в общем, из рассказов Николая Васильевича Гоголя. Вот прям вышли оттуда, видите. И вот так вот мы с вами приятно проведем утро. Солнце отсвечивает от сетки, которая вставлена в окно. Такая некоторая туманность получилась вон там. Ну что ж, друзья, с добрым утром. Просыпайтесь, улыбайтесь. Заваривайте себе кто чай, кто кофе, кто просто водичку. Я, когда просыпаюсь, я непременно выпиваю стакан, а чаще всего два стакана водички. Там бак стоит. Обязательно. Ну, а потом уже начинаю баловаться. Баловать свои эмоции и пить кофе. С добрым утром, дорогие друзья! Ах, мой омут, ах, Елета, ах, Елета, я
самой ветреной из женщин я давно искал такую, и не больше, и не меньше. Только вот тревожно маме, что меня ночами нету, что опять меня манит бабье лето. Бабье лето, клёны выкрасили город колдовским каким-то цветом. Это снова, бабье лето, это снова, бабье лето, бабье лето. Колдовским каким-то цветом, и меня вот закружило бабье лето, бабье лето, и меня вот закружило.